подарить в этот день вам цветы всего света, окропив предварительно чистой святой водой. С появлением вас на земле горько плачет планета, понимая, уже ей не стать рядом с вами звездой. Вы сверкаете, каждая ярче, чем сотни вселенных, озаряя нам жизнь из таинственных ваших глубин. Утонуть можно в вас, сумасшедших необыкновенных, обретя настоящую негу в одной из пучин. А о празднике я не пойму, что за этакий праздник раз в году. Я б назначил, не думая, полностью год, но придумал когда-то какой-то недамский проказник, и вот так вот все странно течет, а не наоборот. Я от всех не скажу, разве только от ближнего круга. Для мужчин в жизни нет счастья выше, да, или важней, чем любимая женщина, чем боевая подруга, чем надежда, мечта и тепло нам отмеренных дней. Красота ваших черт и безумие форм несравненных, блеск в глазах, сладость голоса, трепет взволнованных рук всех нас сводят с ума, превращая в болванов отменных, то на крыльях парящих, то в бездну летящих от мук. Ради вас мы творим, ради вас нарушаем законы и друг другу частенько бьем морды порой до крови. Ради вас за века в мир иной отошли миллионы, жизнь свою отдавая во имя блаженства любви. Говорят, что любовь – это Бог, но любовью моею может стать только женщина, то есть частица Его. Потому-то, влюбляясь, иначе я жить не умею, чем вверяя любви, то есть женщине, все естество. Осмысление Бога – немыслимый труд для поэта. Я молюсь на частицу, которой пока еще нет. Я молюсь и скитаюсь во тьме в ожидании света, свято веря, что Боже однажды дарует мне свет. Но довольно о грустном. Поднимем искристость бокала, по-гусарски задам. Восхищаемся, грезим, горим. Пусть отныне весь год этот день повторится сначала. Только так, чтобы был каждый раз он неповторим.